Йоу, ребятки, привет! Вы не поверите, но у нас есть Xbox One, который мы получили от магазина GameShop.com.ua. Ссылочка в описании. Но главное не это, а главное то, что у владельцев Xbox One есть невероятный бонус. Сегодня они могут абсолютно свободно поиграть в Tom Clancy's The Division и получают такое право на день раньше, чем владельцы всех других консолей и также ПК. Ну и мы воспользуемся этим правом. Мы не играли в эту игру, не получили пропуск на закрытое бета-тестирование, поэтому сейчас будем смотреть, собственно, что это за игра вообще и с чем ее едят, Hi everyone, I'm Hamish и есть Bowman, ли one of здесь your такой уж community developers невероятный from Tom графон Clancy's и The так далее, и Division. так далее. Today you're going to find yourself in New York, where a weaponized virus has been released during the crush of the Black Ну Friday и sale. кажется, все начинается с Before your journey обучения, с begins, here are a few видеообучения. tips to help you Сейчас survive посмотрим, and что нам make тут your way расскажут. through the gains. Our game is a cover-based shooter, which Кстати, means you're an пропустить easy его target нельзя, for я stealth пробовал, kills. честно. Move from cover to cover by pressing A and protect yourself during combat. Как это неудивительно, здесь Your можно character can занимать put up to укрытие. three weapons, primary, a secondary, as Что, well в as a third. общем-то, на Double самом-то tap деле Y абсолютно if you want нормально to switch to для your handgun, and экшена, press Y if который you want to собираются grab a выпустить в secondary. 2016 году. Кстати, игра выходит уже совсем скоро, по-моему, буквально через пару недель или даже через неделю. А здесь можно Our менять game is a оружие. cover-based shooter, and as Тоже such, очень, skills will make очень all the крутая difference in фишка. combat. Your character can И equip также up to two можно skills, and you навешивать can switch them out два, on the field, changing перка playstyle. на левый и правый бампер. А вот это уже, кстати, довольно-таки необычно. То есть To перки equip your вызываются skills, open the нажатием main бамперов. menu, go into the abilities Так section, and сразу press A навскидку и to не assign your вспомню, skills to где your такая weapon characters. расстановка была еще, в каких других сетевых шутерах. If you want to surprise your enemy from long range, using grenades is a great idea. You can grab a grenade by tapping left on the D-pad, and once you've set its trajectory, press Ну, the в right игре trigger есть to fire гранаты, and и wait for мы blast. выбираем траекторию броска. Ну, в общем-то, все стандартно, пока ничего особенного нам здесь не рассказывают. If you're running low on Кстати, на health, этом you видео can use игра выглядит medkits to get a довольно-таки quick health круто boost в before плане bursting into графики. fight. To use your medkit, Ага, press есть right on the аптечки, D-pad. но это тоже, в общем-то, все стандартный набор любого современного шутера. The world Есть вот map такая is вот an крутая augmented карта. reality tool that you can use to explore our open world. You Это can view it выглядит at any интересно, time как by pressing минимум. the view button on your controller. Whether it's a main mission, a side mission, or just to explore, you can select your next objective by pressing A, set a waypoint, and decide how to get there. We know the base of operations is under siege. Criminals have taken. Okay, agent. Now you На know этом, в places to общем-то, stay все, alive. но это But был лишь remember, базовый if you want to курс. gear up with some of the best loot in the game, you'll want to venture into the dark zone. Be careful out there, and good luck. Ну а далее нам нужно создать своего персонажа. Я не совсем понимаю, почему игра у нас на русском языке. Хотя мы, кажется, выбирали английский. Но спишем это на то, что игра все-таки еще тестируется. И давайте, наверное, выберем девушку. Вот, фэм, да? Собственно, менять внешность нельзя. А почему? Знаете, я не хочу такую девушку. Я хочу какую-нибудь другую девушку. Ага. То есть персонажи, вы поняли, да? А вы просто нажимаете на кнопку, и вам сама игра как бы вот предлагает различные варианты, да. Из которых нужно что-то выбрать. К сожалению, создать самому внешность нельзя. Ну, не знаю, что-то мне тут как-то совсем печалька, не нравится.
Давайте выберем какого-нибудь серьезного парня тогда. Да, я думаю, такой вариант неплох. И я думаю, что мы можем начинать игру. Единственное, что, конечно, нужно будет выйти в настройки и поменять язык на английский. Мой французский... При этом титры на английском. Черт, ты его знаешь, что здесь творится. Ну, что я вам хочу сказать, ребята, игра выглядит довольно-таки неплохо. Не скажу, что это не Next Gen, но выглядит довольно-таки симпатично. Вау. Да вы что? Круто. Мы в бете. JTF-6-8 to tower, visual Hudson. Yeah, two division agents on board. The explosion was their right in. Okay, clear to JTF-6-8. Usually you need some time to know if you can count on someone. Well, we're out of time. My bet's on you. It has to be. I hope to God I'm right. Довольно-таки неплохо. Погодные эффекты реализованы, картинка яркая в целом. Как-то так, пока не знаю, что вам еще сказать про эту игру. И наконец-то нам разрешают погулять. Супер. Блин, хочется бежать сразу, то есть игра-то вроде как свободная. Ну, как вам? Я понимаю, что у вас сейчас картинка несколько урезанная в плане графических красот, но я вам скажу, что хорошо игра выглядит, приятно, очень-очень приятно. Снежок, водичка. Вот когда наш парень бежит, он оставляет за собой такие следы небольшие, снежные. Ну, в общем, хорошо выглядит. Вот, чё сказать. Пар из людей и из ртов. Такой вот начало, в общем-то, такого шутера, но при этом, как вы уже поняли, тут сюжетные вставки. Да, в общем-то, игра... Игра-то на английском... ...пор. И это как-то настораживает. Вот такая вот карта необычная. Ладно, будем разбираться с этим совсем по ходу дела. Маркер, да, так проще всего, я думаю. Ну, в общем, такие ребята, все в костюмах. Бог. В общем-то, не хотят они заразиться явно. Я так понимаю, живой игрок. Вот есть ник у него. Ну, как выглядит интересно. Ну вот, внимание, зритель, да, как бы висит в небе. Таки прикольно. Хотя, я знаю,
интернетах ругали игру за перегруженность сейсона, но пока, скажем так, этого нет. Хотя этот вот показатель и подход, который спасает игрока, он лишний. И может его и улучшить, но... Ну и наш персонаж сбегать. Ребята, вот языком... Да, все-таки, вы знаете, кажется, я случайно поставил французский язык в настройках, но теперь все должно быть окей. Проверяем. Ну да, теперь все классно. В общем, что ждать? Идемте, давайте двигаться потихоньку к цели. Я так понимаю, вот нам ее показывают. Так, нас наведут за ручку, чтобы мы никуда, не дай бог, ни туда не пошли. И давайте двигаться к цели. Не будем тратить время на пиках. Выглядит могу сказать, приятно. Учитывая, что шутер-то сетевой. Мы только что попробовали переключить. Все работает. Как это история. И район Челси. Да, клуб. Собственно. Собственно, кто активно наш. В общем, что нашего задания, то оно простое до центра операции. И этого самого центра операции всего метра. Ладно, попробуем какой-нибудь скилл. Вот тут предлагают. Medical Security Ballistic Shield. Просто сейчас у нас открыт какой-то тут баллистический щит, который, естественно, понижает урон. Ну давайте на РБ, да, забьем его. Супер. А вот... Ага, ясно. Пока мы можем навесить лишь один скилл, и мы его уже навесили. Пока игра довольно-таки простенькая, просто я имею в виду в плане... Фейс такой очень, но разобраться не вызывает. Голова, скажем так, вкалывается, но... Вот, и что игроков здесь си. Все разыгрывают какие-то танки. Вот, и выглядит это довольно-таки прикольно. Но... Двигаемся. На что вы увидели перестрелку? Это были какие-то bad guy, NPC, с которыми мы довольно-таки просто... Это не игра третьего лица, я здесь далее, чем, например, мы... Задание. За вроде. Да, bad guy, вот. Ну давайте пробовать. Да. Сейчас мы сейчас.
Можно. Каким-то я прыгнул, но не знаю. Ну, что вам сказать? Приятно занимать укрытие. Ага, вот там мы разобрался. Порядка! Вот, единственное, что пока всем понимаю, собственно, не подбираются, наверное, как понимаю, их нужно покупать в каком-то магазине специальном. Но это плохо, короче говоря. Держимся, утренняя пробежка. Dispatch, diversion failed and power authorized by order and DS Directive 51. Whoever you are, I'm not sure how much help you need. Oh, screw it, we'll take it in the... Now, how are you on my... We've got your... Just try not to shoot at anyone who's trying to help you. Over. Ha, есть вот такие вот перевороты. Unit 3, guys, you are coming to as back. Tom, you got us some now. Foster, we need support. Martinez, move up on the flank. Go. Ага. Новая порция засранцев. Давайте, ребята, понеслась. Нет, не туда, братан. Патронов. Быстро. Друзья. А вот у нас... Ну, прикольно выглядит этот щит, что сказать. О. Ну, блин, стреляет. Да, конечно, не удобно. Но у нас есть аптечка, слава богу. Которая выглядит немного аркадно, но... Другой у нас нет. И выбора особого нету. Плохишей, как видите, вот засран... Довольно-таки... Не так-то... их, в общем-то, убить. Ладно, давайте попробуем понять. Ну, вроде завалили. Окей. Прикольно, гранаты. Радиус поражения довольно-таки удобно показывается. Ну, в целом все сделано для, конечно. Розак воспользовался этим крутым щитом. Много довольно таких парня. Не знаю, ребят, сложно.
Ну, вроде кстати, судя по всему, поднимают все-таки в автоматическом с врагов, это хорошо. Да. Была у нас игра фронт. Нужно было собирать. Нафига не прикольно. Ну и давайте двигать все-таки к цели, я думаю. Не будем сильно отвлекаться. Нас сразу предупреждают, что здесь можно жить. With her, we'll get our medical facilities online. Without her, ATF Benitez is out in the field and he's gone offline. Bring him back. We need him to set up a functional security wall. It'll do a hell of a lot for morale. We've also got to restore bases. We need power and the intel the grid can give us. They had a guy working on that, but it sounds like he ran into trouble patching us in. Without him, it's like... Isaac can map itself to base and sync their progress, a bigger picture of what's happening here. And the more stable this base is, the better shape the city will be in. Нагрузили тут инфо, честно говоря, мало что. Очень-очень много каких-то непонятных... Понятных нам тут сильнее. Ладно, давайте двигаться к иконкам и по ходу дела. Так, ну мы что взяли? Ну это реально ничего не понятно. Ну давайте походим всем иконкам, посмотрим, что... Что помогает. Obviously, Rhodes. He's apparently got up his former thing. В общем, кажется, просто. Надеюсь, мы делаем. Остался у нас еще один восклицательный значок. Давайте сходим и к нему. Почему бы в конце концов? Вот он. Еще одно задание. А, да, вы теперь нам должны совхоз. Проблем. Но это другая из первого ролика. Bad news. I'm not gonna be able to get out there. Goddamn this. I'll do what I can, but it's not. You have no idea. I want it to be in the field. I trained for a scenario my entire life, but it's worse than anything I've imagined. You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached.
These are my people. This is my city. We're taking it back. Oh. Look, you need to... Yeah, okay. They're killing us. Let's not let them. Ну, ребята, можно поздравить, мы закончили. Что дальше? Наши глаза разбежатся. Бежать и что делать? Признаться, я уже запомнил очень много всего в этой игре. Много иконок. Всего, блин, ладно, давайте попробуем выйти, что ли, из здания. Тогда что-нибудь крутое начнется. Вот еще активные или патроны. Это не ага, вот нам салок нам предлагают. Супер. Listen up. I spent 6 years in medical school. I don't give a shit what you saw on TV while you were jerking off to. We've got a rioter takeover at Madison Square Garden. The JTF and Sarah were using the site as a field hospital, but armed hostiles swarmed in. Now they've got the med staff as hostages. No. Especially Jessica Candle, the virologist running the place. Her, send her to the base and. Что мы подобрали мнению врача? Я думаю, что... Давать PC. Аптеки не будем. Начала. Поехали. Говорят, разбирайся со своим. У тебя здесь... Да. Вот и первое. Ну что, пусть подойдут поближе. Пошел. Интенсивно нравится, не реализованы и прикольно. Но понимаешь, что лицо с геймпада. Наш граната, давай спать об этом. Только что мы... Ладно, бросим. Ну или ладно, давайте, что-то она нам мешает. Так, use keyboard, окей. Нашу подругу принуждают служить террористам, но сейчас мы ее спасем. Поехали, ребята.
these guys. Use cover, you can pick them off without making a target. В общем, я уже давно с моим попробуем пройти этот. Может, тут можно. Конец, судя по всему. По всему нельзя. Хотя. Но не. Подлечимся. И заляжем на дно. Граната. Пойдет. Подлечимся еще. В целом интересно вести против. Вроде как вступал. Но где, блин, мои напарники? Вот такой еще вопрос меня интересует. Бляха, убили. Ха-ха. Ну окей, я надеюсь, что заново всех этих перцев не придется проходить. Нет, все-таки придется. Да, давайте попробуем сделать, что ли. Манере. Будем занимать укрытие активно, я думаю, получится. Возможно, это займет больше, но давайте так. Если получается на храм. Этих чуваков много и. Ну никак. Гранаты попадаться. Ну, против и завалить. Один гранат не дает. Пашка, нам, блин, не рассказали, как в рукопашку идти. Ладно. Чем внимание забрасывают гранатами разных типов. И противников очень много. И забрасывают постоянно просто таки. Подлечимся. Ну и кажется, там все, если я не ошибаюсь. Не все. Это кто попал?
А вот там вот еще один перец остался. Да что ж так не вовремя-то? Ну все, готов. Кендалл и ее штаб еще на стенах, стащены в кухне от Коби's. Word is that they've really trashed the place. It would have broken my dad's heart to see it go to hell like this. We used to watch games there together. I think it's better my folks didn't live to see any of this. But then I think about all the people doing their best to keep going. That's who we do this for, Agent. Go get them. Я уже, честно говоря, даже немного боюсь бежать на пролом. Before they got shot. So be careful. Да, я уже вижу, что нас ожидает сложный бой. Но что делать, ребята? У нас нету пути назад, да? Главное хорошенько прицелиться. И, кажется, наша врачиха сама сумела убежать куда-то очень далеко. У нас кончились патроны. Ха-ха. Ой, я не ожидал. Окей, будем сражаться с МП-5. До конца это тоже хорошее оружие. Ну и, в принципе, у нас все получилось, ребята. Давайте перезарядимся. Да, вопрос в том... Да, я думаю, нам нужно сюда. Нет, куда же? Нам нужно... Ага, да, вот сюда, судя по всему. Да. Забавный Санта тут стоит. И вот наш врач. Я так думаю. Да, мы спасли ее. Малыш. Малыш, не командуй тут особо, ладно? Да, у нас нету гранат, это плохо. Но у нас есть до черта патронов в нашем МП5, и я думаю, это нас и спасет. Довольно неплохо раздаем, уверенно идем к победе. Держимся, держимся. Ну, вроде все, ребята. Собираем патрончики, я думаю, можно двигать к выходу. Видите, сколько мы тут народу завалили. В общем... В общем, да, как-то так. Много противников здесь. Теперь нас просят очистить крышу. Да, без проблем. Как это сделать? Ага, вот так. Ну, окей, я готов, если что.
Неужели здесь нас ожидает куча плохишей, которых придется долго валить? Ну, красивая игра выглядит, не только на открытых пространствах, а и внутри помещений. Довольно-довольно-таки неплохо. Alpha Escort, we have an agent on the roof. Has Candle made it to your position? Affirmative. Shearer's staff just arrived. As soon as the hostiles on the roof are gone, we'll get her across safely. Ну вот, теперь, кажется, мы подобрали... Да. Теперь мы подобрали патрончики и к нашему основному оружию, хотя и с МП-5 было вполне себе нормально. Поехали. Ну что, ребята, посидим в укрытиях немного, а? Ха, да, кстати, у нас появилась одна граната. Не очень удачно мы ее бросили, но... До сих пор не понимаю, как... Как тут прийти в рукопашку? Да ё-моё! Что ж такое? Окей, ребята, ничего страшного. Мы справимся с этим, я думаю. Давайте на всякий случай, да, еще разок. Перезарядимся тут по полной. А, да. И сменим. Знаете, мне МП-5 даже, по-моему, больше. Больше понравился. Алло. Привет. Я стримлю. Перезвоню. Я тебя через часик наберу, ладно? А. Так, так, ребята, ребята. Давайте, давайте. Слушайте, это какой-то неумирающий чувак просто-таки. Ну, наконец-то. Входим. Да, вот тут мы, собственно, и прокололись, да, в прошлый раз. Но я думаю, сейчас мы пройдем наконец-то этих засранцев. Давайте попробуем обойти их. Очень-очень все тут серьезно у них. Кинем гранатку. И один из них с пулеметом, судя по всему. Есть, хедшот раздали. Вот еще один перец к нам бежит. Не вышло его подловить, не добежал он сюда, но окей. Так,
коленным чашечкам отработали ему. Нормально. Еще один бежит. Господи, сколько их здесь. Да ладно, еще идут сюда чуваки. Это просто издевательство уже какое-то. В общем, ребята, я думаю, наш вариант это сидеть в засаде. По-другому никак тут не выйдет. Хорошо, хоть слангов не обходят, и, в общем-то, у нас есть преимущество, пусть и небольшое, но мы можем как бы пересидеть всю эту заваруху здесь. И... Ну и поднять голову не дают уроды. В общем, The Division в меру сложная, в меру интересная. В принципе, интересно тут перестреливаться. Давайте попробуем, может быть, с верхотуры их все-таки достать как-нибудь. Блин, походу это было не очень удачное решение. Мы там открыты, просто как на ладони, валим отсюда. Да. Ладно, ребята, пробуем еще разок. Кстати, вы не поверите, у нас, кажется, появился второй скилл, который мы можем набить. Пробуем? Конечно. А медик, так, сенс... Это что-то не совсем полезное, как мне кажется. Помечает союзников и врагов. Давайте лучше гранатку купим, а? Да, вот так-то получше. Мы купили бомбу-липучку. Ага. И я думаю, это было хорошее приобретение. Да, господи. А, ну да. Обилку, получается, нельзя убрать. Она вот, этот щит должен какое-то время пробыть на своем месте. А нет, знаете, щит убирается тогда, когда его, собственно, разобьют ваши враги. Вот это интересно, действительно. И прикольно. В общем, мы все глубже и глубже погружаемся в основы The Division и начинаем больше понимать, что игра довольно сложная. Вот что мы начинаем понимать. Вот так вот. Ладно, давайте еще разок. Я думаю, все у нас получится в итоге. Мы должны пройти эту миссию. Просто больше занимать укрытие, больше передвигаться, точнее стрелять, и все у нас получится, ребята. Давайте вынесем вот этого чувака первым. Да, он какой-то... Его, блин, невозможно убить, короче говоря. Это меня оглушили. Да, в первый раз у нас как-то получше получалось. Не хватает тут, знаете, не хватает снайперской винтовки, мне кажется. Именно для этого уровня. Но, я думаю,
С третьего раза или с четвертого, или какое-то у нас получится все-таки. Как вам наша новая граната, которая никого не убила, походу. Ладно, давайте действовать очень-очень аккуратно. Главное, в общем-то, здесь, как и в любом другом шутере, не дать себя обойти. Не дать закидать себя гранатами, и тогда, в общем-то, у вас все будет хорошо. Но проблема в том, что противников довольно много, и не забываем, что мы играем на геймпаде. Что осложняет прохождение. Вот чувак, который по нам сейчас палит, он очень крут. Мне кажется, нам нужно завалить его первым. И у него есть перезарядка, кстати. Ну и продолжаем следить, чтобы нас никто не обошел с фланга. А, вон один перец. Да, вот он. Он идет к нам, он идет к нам. Слушайте, ну с этим засранцем будет сложно, я уже чувствую. До дальнего расстояния даже попасть по нему толком нельзя. Разве что обойти его и запульнуть в него гранатой. Как вариант? Что скажете? Что? Попробуем его взорвать. Что-то не сильно опять же вышло, по-моему. Обступают гады. Сложно, ребят. И все-таки что-то нужно придумать с этим перцем. Блин. Сложно. Вот он. А гранат-то уже нету. Все-таки, вы знаете, граната у нас есть. Граната, которая забита на спецспособность, но... Да просто какая-то игра в кошки-мышки. Сейчас она неактивна, я ее профукал. Но, в принципе, потихоньку мы его коцаем на самом-то деле. У нас есть одна аптечка, можем себе позволить немного...
немного пострелять. Да. Ну что, мы накоцали его, кажется. И, в принципе, мы подбираемся к... тому, чтобы завалить его, наконец. Хач! Это его имя. Или Хуч. Наверное, Хуч все-таки. Я прошу прощения, никого не хотел обидеть, конечно же. Да, проблема только в том, что мы лишь пробили его броню, а вон у него еще сколько здоровья. При этом у нас здоровья меньше, но зато много патронов, еще целых 504. Я думаю, что нам все-таки удастся его завалить. Не знаю, давайте... давайте, может, попробуем его все-таки обойти. Блин, просто критически у нас здоровье расходуется, но... но что делать? Дойдем поближе и попробуем отсюда. Да, еще чуть-чуть. Да есть же ж, ребята! Я уже было стал думать, что мы никогда не пройдем эту миссию. Я думаю, на трупе этого чувака... да, было много чего интересного. Можно ли обыскать его тело? Походу нет. Но окей. Ну, в общем, вот как-то так. В меру сложное, в меру легкое. Точно не проходится с первого раза The Division. И миссии вот... вот да. А еще тут можно делать вот так. Что довольно-таки прикольно. В общем, пока игра оставляет более позитивные эмоции, чем негативные. Ну, не знаю, возможно, хотелось бы больше видеть сюжетных вставок, а не стрельбы. Но, возможно, все еще изменится. Пока сложно делать какие-то огромные прогнозы. В общем, ребята, предлагаю сделать небольшой перерыв. Вот оставляю игру так, как она есть, и я думаю, мы вернемся буквально через 3 минуты. Никуда не расходитесь.
blind? Look at me! Воу-воу-воу, ребята, я вернулся и случайно нажал щит. Но, я думаю, продолжить. Продолжаем Division, и... Нам нужно создание? О боже, а как его... А как его убрать? Вот вопрос на миллион до... Ух, он убрался, слава тебе, Господи. Ну, а мы заходим в наш... В наш супер-мега-центр, в котором нельзя пользоваться оружием, швырять гранаты, писать по углам тоже нельзя, и многое другое тоже тут нельзя. Но зато нам нужно найти здесь... врачиху и поговорить с ней. В принципе, с этим заданием, я думаю, мы справимся. Вот, кажется, мы уже даже и нашли ее. Да. И вот наша симпатичная врачиха, которую мы спасли буквально пару минут назад. Ну, как симпатичная? Для игры о постапокалипсисе, наверное. Antique equipment, zero staff, patients lining up out the door. This isn't going to cut it. We're doing the best we can, Dr. Candle. Any suggestions you might have, I'm happy to listen. I know, beggars, choosers, all that crap. What matters is beating this thing, but I can't do that without knowing more about it. Here's a good place to start. Sarah is pretty sure Dr. Gordon Amherst had something to do with the outbreak. God, that asshole. Saw him present a paper at Columbia once, he nearly started a riot. He's part of this? I need to talk to him. Anything of his you can find. Notebooks, laptops, close personal friends, I need that too. And we need to talk about live samples and antibodies. You're gonna be busy. And you'll be? Fixing this. Saving lives. Now if you'll excuse me, I'll get started.
Ну и, как было только что написано, мы открыли медицинскую ветвь. Я не совсем понимаю, что это означает, но я так понимаю, то есть мы можем и дальше теперь проходить задания, которые будут связаны с медиками или с медициной. Ну, короче, все тут немножко запутано, конечно, но... Ага, собственно, при помощи этих заданий мы открываем новые перки, я так понимаю. Окей. Ну да. Ну, как бы да. Looks perfect. I can't thank you enough. But I will bring you something from my wine rack. Ну, в общем-то, все логично. Выполняем задание и получаем перки. Ну тут и срач, конечно. Редкостный, я бы сказал. Ну, вроде тут больше ничего сделать нельзя. Единственное, что давайте посмотрим, открылись ли у нас какие-то способности. Да, открылись. Но я, честно говоря, не хочу ставить этот перк. Потому что меня в целом устраивают те, которые у меня есть сейчас. А лечение, я думаю, пока не стоит над этим заморачиваться. Вот какой-то подозрительный чувачок. Какой у нас уровень вообще? У нас же толком и непонятно. Давайте у него накупим всякого барахлишка. Ага, ну, не сильно мы накупили, у нас уже денежки кончились. Ну, окей. Ну что, ребята, я думаю, пора двигаться на выход. Честно говоря, меня уже немножко начинает раздражать этот нагруженный интерфейс. Но ничего не поделаешь. Да я же просто хочу выйти отсюда. Да ездишь, ну вот, наконец-то. Итак, да, я думаю, что не помешает нам полностью восстановить наши патроны и аптечки перед тем, как выходить. Ну и теперь, я думаю, самое время выбрать миссию. И у нас, кстати, есть новые предметы в инвентаре. Давайте нацепим самый крутой. Ну, в общем-то, вроде как нацепили, я надеюсь. О, господи, сколько тут всего. Супер, у нас есть теперь новая пушка. Отлично. Собственно, это те приблуды, которые мы вот купили. Как ее только надеть, вообще непонятно. Или она сама, надеюсь, наденется. Я запутался, признаться говоря. Ну, окей, давайте выберем миссию и будем потихоньку к ней двигаться, я думаю.
Address, location. А миссии-то у нас и нету. А как ее взять? Опять вернуться сюда? The Division начинает становиться сложной. О май гад. Вот, наверное, вот это наша миссия. Да, я думаю, это она. Ну что, идемте еще прогуляемся немножко по зимнему Нью-Йорку. Заценим местные красоты, так сказать. Хотелось бы больше общения с другими игроками, но как-то его тут не очень много. В основном NPC и враги. Вот нам напоминают, что миссии разделены как бы на три типа. Но мы пока занимаемся медицинскими миссиями, я так понимаю. Еще раз повторюсь, что вот, скажем так, вот эти вот подсказки, да, с тем, куда идти, выполнены довольно-таки оригинально и приятно. Так что да, как-то так. Так, этот дом придется обойти, судя по всему. А, ну, приятно, приятно выполнена игра, и атмосфера, в общем-то, чувствуется. Господи, ну что же оружие такое неубойное, а? Чувак, ты умер? Чувак, ты умер. Такие вот ребята тут тоже попадаются, и нужно быть готовым к этому, и, наверное, вы знаете, нужно занимать укрытие, прежде чем палить по ним. И вовремя перезаряжаться. Это вообще святое правило для любого человека, который решил поиграть в шутер. Так, ну что, ребята, кажется... Блин, я думал, нас пригласят вот в этот прекрасный дом на Новый год. Но нет, нас сюда не пригласили. А жаль. В целом в игре такое празднично угнетающее настроение, то есть с одной стороны все увешано вот такими вот гирляндами и новогодними украшениями, но все вот эти крысы, горы мусора и люди, которые просят у тебя покушать, они, скажем так, не дают забыть. И опять я не занял укрытие, блин. Да, вот так все быстро закончилось. В общем,
Но ничего, ребята, теперь мы будем куда собраннее, и я думаю, что во второй раз мы таких ошибок не допустим. Будем стрелять издалека, занимать укрытие и не дадим себя убить. What's this? Someday I'll return the favor. Нет, это гражданские, по ним, я думаю, не стоит стрелять лишний раз. Так, вот где-то здесь мы попали на этих чуваков, но, как видите, ха, труп остался здесь парня, которого они убили. По-моему, это он, а вот их трупаков нету. Но все равно нужно быть осторожнее, давайте на этот раз сделаем все более качественно. Нет, это тоже гражданские, окей. Кстати, люди довольно-таки адекватно реагируют на то, что вы у них целитесь, то есть они сразу прекращают заниматься своими делами и куда-то пытаются от вас уйти. Так, ну, вы поняли, да, ребята? Вы поняли, и мы сделаем вот так, мы сделаем умнее. Ну, в общем-то, это была просто-таки идеальная засада. Мы потратили на них гранаты. Таким вот образом можно выбирать. Но флешбековая граната нам, точнее не флешбековая, а просто не дымовуха, господи, а ослепляющая граната нам пока не нужна. Давайте будем пользоваться обычными. Но, конечно, то, что игра дает возможность использовать гранаты разных типов, это хорошо. Так, и вот здесь еще у нас были ребята, я помню. Так что давайте двигаться осторожно и будем на чеку. Как видите, добраться до самой миссии тут тоже иногда бывает проблематично. С другой стороны, все это, конечно... Да, вот эти парни. Вот эти парни. Ну, по крайней мере, мы их напугали. По крайней мере. Я немного налажал тут. О, нет, нет, нет. О, нет, нет, нет! Нет, почему все так сложно? Я чувствую себя просто нубом полным. В этой игре нужно быть очень осторожным. Потому что два афроамериканца будут готовы тебя с легкостью завалить. Окей, окей, ребята, идем. Идем еще разок, целый километр туда пилять, но мы сделаем это. Надеюсь, тут можно как-то обойти все эти безумные лагеря беженцев. Вообще все это так нерадостно выглядит, особенно если задуматься во всех этих лагерях в контексте беженцев из арабских стран, которые сейчас наводнили, да?
Европу. А вот, кстати, можно посмотреть и игроков, которые находятся рядом. Давайте в группу его, что ли, пригласим. Собственно, вот мы и добрались до коммуникации, да? Так, как? Вот он стоит рядом. Ну, судя по всему, он от нас жестко морознулся. Так, а что это за карта вообще? Что, можно с ней... Нет, что-то с ней ничего нельзя, походу, делать. Так, ладно. Давайте потихоньку двигаться к нашему заданию. Меняется, кстати, погода. Вот, бывает вообще такая безветренная и светлая. Сейчас вот такая небольшая заметель. Заверюшка началась. И, в принципе, довольно-таки приятно. Ух ты, ребята, может на крышу полезем? Посмотрим, что там. Может, тут какие-нибудь ништячки для нас есть? Что нельзя не отметить, The Division довольно-таки проработана. Вовремя я это сказал, правда? Но очень много граффити, много каких-то дополнительных предметов, даже этот мусор долбанный. В принципе, создает нужную атмосферу. Девочка, которая решила поковыряться в мусоре. Но мы ее спугнули. Так, это вроде бы обычные гражданские, которые тоже борются за еду. Ну, в общем, The Division, в общем-то, получается создать нужную атмосферу. Вот даже, видите, такие сценки. Здесь разыгрывают люди, борются якобы там за еду, которой у них, правда, нет в руках, но тем не менее. Гражданские, супер. Собачка есть. Собаку нельзя нанять себе в компаньоны. Да, давайте, ребята, вспомним тот фильм, знаменитый, да, с Уиллом Смитом. Я даже сейчас буду вот так вот специально, медленно, показушно идти. И обратите внимание, у меня ведь тоже темнокожий герой. Но собачка пошла куда-то немножко не туда. Ее можно подтолкнуть в нужном направлении. А ну-ка. Ха. Кстати, очень красиво выполнено оно. Ха. Было бы прикольно, если бы можно было брать ее в компаньоны. В общем, мир неплох. Это 100 пудов, я вам могу сказать. Все вот эти вот сваленные в кучу предметы, мусор, все это очень хорошо играет на атмосферу. Да, ребята.
Алло, я еще стримлю до сих пор, я тебя наберу через минут 20. Кстати, гражданских с агрессивно настроенными гражданами довольно, в общем-то, легко развидеть, потому что гражданские подсвечиваются зеленым цветом, когда вы наводите на них оружие, ну а плохие парни, соответственно, красным, что довольно-таки удобно. Вот наш новый друг, крыса, а впереди наш старый друг, собачка. Просто невероятная экосистема в этой игре. Вот, еще наши новые друзья, которые бегают даже быстрее нас. Readings indicate an echo nearby. Слушайте, нам тут говорят, что мы обнаружили какую-то штуку непонятную недалеко. Ну, давайте попробуем. Here. Make a last, okay? Ха. Чего себе, какие-то мега флешбеки тут у нас просто. Своего рода, вы поняли, коллекционирование предметов такое своеобразное. А тут, судя по всему, можно собирать флешбеки. Такие вот в 3D формате. Ну, необычно, нужно дать разрабам должное. Всевозможные инновации — это всегда хорошо. Ну и отдельное спасибо им за вот такую вот неплохую карту. Надеюсь, мы когда-нибудь дойдем до нужного места. Да, тут вы как помните, было два плохих парня. И давайте на этот раз сделаем все нормально, окей? Ну, пока их на горизонте не видать. Хотя слышны какие-то разговоры. Да, бляха. Вот они. Один есть, второй. Знаете, его так просто не убьешь. Да ежишь. Короче, это были какие-то прокачанные. Да, перцы, и с ними было очень-очень непросто. Зато вон мы подобрали какой-то дробовик. Я не знаю, давайте глянем, что он там из себя представляет.
Вот целых 4 новых итема у нас. Блин, запутанное тут меню, конечно, просто капец. Где, господи, эта двухстволка, которую мы подняли? Непонятно. Ладно, неважно. Давайте двигаться к нашей цели. Вот, в принципе, мы уже и дошли к ней. Ага. Круто, у нас теперь задание на время. И что нам нужно найти? Какой-то вирус, господи. Какие-то сканеры нам нужно найти. Как их найти? Ничего не понятно, одним словом. Ну, в общем, The Division так как-то не всегда толком объясняет, что нужно делать. Но будем пытаться, у нас же выбора нет особо. Будем что-то пробовать, искать эти долбанные сканеры, которые... Откровенно говоря, я не врубаюсь, что от нас хотят. Нет, сюда нельзя пойти. О, мы шапочку нашли, ну, крутяк. Это уже неплохо. Но какие-то долбаные сканеры. Где их искать? Где их найти? Нифига не понятно. И пистолет мы нашли, ну, круто, круто. Ого, да мы тут нормально прокачались. У нас еще вот такой вот стильный появился этот самый... В общем, вылетела с головы, как эта штука называется, но вы поняли. Воу, я без понятия, где искать эти вирус-сканеры. Где? Ничего не понятно. Ребята, очень сложная игра. Идемте на следующий этаж, может там... Ага, вот так вот, кстати, в рукопашку идти. Ну, можно и в рукопашку. Да, вот второй, хорош. Alert. Contamination scan initiated. Это не скан. Перезарядка, но давайте на всякий случай тоже это сделаем. Я так подозреваю, что следующая такая штукенция может оказаться уже на третьем этаже. Ой, даже там, наверное. Да, так, судя по всему, по логике. Тут вот есть, да, легкие какие-то подсказки мигающие, но особо они не помогают, скажу вам откровенно. Найти. Хорош. Ботафан. Пойдет. Да мы приоделись тут конкретно в этом доме. Вообще красиво приоделись, я вам скажу. Но проблема в том, что нам нужно найти сраный сканер. Да, ездишь. Угу.
Супер. Теперь нам нужно добраться вот туда, и я так понимаю, что по крышам. Точнее, как минимум через дома пробраться нужно. И мы умеем. Так, ну это не сильные противники, но их много. Так, один есть, еще один, 8 секунд. Нет, он тоже супер. Фух, мы, в общем-то, вроде как неплохо справились. Ну, вроде как дело сделано. Ребята, ну, это был первый смотр The Division. Надеюсь, вам понравилось. Надеюсь, вам понравился этот персонаж. Напоминаю, сегодня единственный день и первый день, когда владельцы Xbox One могут эксклюзивно поиграть в эту игру. И мы за наш Xbox благодарим сайт GameShop.com.ua, на котором вы можете купить эту консоль, а также многие другие, как старого, так и нового поколений. В общем, на этом будем заканчивать, но вы будьте с нами, и скоро будут еще стримы, возможно, даже сегодня и завтра, и все 4 дня будут еще стримы по The Division. В общем, спасибо, что были с нами.